Представляем двери производства фирмы Mechaniken. Первая в ряду у нас дверь под названием Mechaniken Premium. Отличительная черта этой двери в том, что у нее проем стекла полностью соответствует проему камина, что очень выгодно отличает эту дверь от других моделей. Особенно, когда проемы в камине небольшие. Поэтому здесь вот эта особенность. Дальше. У нее современный вид, современный дизайн. Очень хорошо вписывается в интерьеры помещений современных. Дальше. Значит, отличительной чертой этой двери является то, что поддув воздуха осуществляется и снизу. Регулировку, вот видите, я сдвигаю. И сверху. Получается завеса воздуха, предостерегающая стекло от загорания, и сверху, и по центру они встречаются два потока. Что тоже очень существенно. Дальше, значит, можно открыть эту дверь, показать, как она устроена изнутри. Вот видите, крепится она вот через этих 2-4 отверстия по бокам. Мастера знают, как это делать. Дверь уплотнена надежным шнуром, не позволяющим никакого подсоса. И если я сейчас наклоню, покажу, как устроена сам этот шибер. Вы видите, что вот этот шибер регулируется вручную. В зависимости, какое вы горение хотите придать камину. Но это достаточно удобно. Значит, дверь изготовлена из профиля толщиной 3 мм, с профильной трубы по контуру сама дверца. И стоит стекло Robax немецкого производства 4 мм. Вот такая конструкция. Значит, чтобы было более понятно, эта дверь копировалась с финской двери Писла. И представляет, вот видите вы сами, как она выглядит. Дверцы для каминов и печей серии Эконом, Про и Премиум производятся фирмой Mechaniken в городе Гродно, Беларусь. Двери изготавливаются как стандартных размеров, так и по индивидуальным размерам заказчиков. В производстве используются качественные материалы, обеспечивающие долговечность изделий. Наше предприятие отправляет заказы во все населенные пункты Беларуси и Центрального региона России.